С вами снова Макс. И да, сегодня я в Санкт-Петербурге. Сегодня мы с вами погуляем по Санкт-Петербургу и посмотрим на этот город, потому что многие из вас спрашивали: Макс, почему ты постоянно бродишь по лесам, по каким-то горам, по каким-то отдаленным местам? А сегодня мы в центре Петербурга. Да, это канал Грибоедова. Там находится очень известный собор, который называется Спас на Крови. А вот с той стороны находится Казанский собор. Друзья, так что давайте прогуляемся. Кстати, смотрите, я вижу Петра Первого. По этой дороге я ходил в университет. Вау, смотрите, граффити. По этой дороге я ходил в университет 5 лет. Здесь недалеко находится мой университет культуры и искусств. И вообще, какие прозвища есть у Санкт-Петербурга? Во-первых, его называют Северной Венецией. Его называют Северной Пальмирой. Также это самый крупный северный город в мире. Да, это самый крупный северный город в мире. Еще этот город часто называют городом благоприятным для ЛГБТ. Потому что многие очень представители меньшинств приезжают сюда, потому что здесь как-то к этому проще относятся. Пошли сувениры. Разные сувениры. Смотрите, группа китайцев. Да, китайских туристов здесь очень большое количество. Также Санкт-Петербург известен как культурная столица и как танцевальная столица. Не знаю, насколько это правда, честно говоря. Я никогда сильно не увлекался танцевальной музыкой, но я помню, что здесь постоянно проводились какие-то мероприятия типа Sensation, колбасный цех и какие-то другие такие глобальные большие танцевальные вечеринки. Также этот город славится наркотиками. Да. Питер имеет славу как город, где употребляют достаточное количество наркотиков. Да. Не знаю, почему так, но очень много раз, когда люди из других городов слышали, что я из Санкт-Петербурга, они спрашивали: ты из Питера, и что, ты не дуешь? То есть почему-то люди думают, что если ты из Питера, то ты обязательно должен дуть. Я не знаю. Конечно, я не знаю, правда это или неправда. Сейчас мы идем по Марсову полю. Это Марсово поле. И там находится мой университет. Вот в этом здании. Сейчас почему-то очень стали популярны электрические самокаты. Это прям бум такой. Я уже говорил в этом видео про мой опыт езды на самокате. Можете посмотреть. А тем временем мы подошли к моему университету, и мы подошли к набережной. Сейчас мы с вами увидим набережную реки Невы. Она называется Дворцовая набережная, потому что здесь много дворцов, и здесь есть главный дворец. Это Зимний дворец, который называется Эрмитаж. А вот мой университет. Вот он. Хе-хей.
дорогой родимый университет. Вот, а здесь сейчас находится Петропавловская крепость. Известное такое историческое сооружение, которое раньше было тюрьмой, ну, в том числе. А прямо за ним можно увидеть самый высокий в мире северный небоскреб. Это Лахта-центр. Его высота, по-моему, 462 метра. И это самый высокий небоскреб в России и в Европе, и самый северный. Вот, прикольно. Сейчас мы идем к Эрмитажу, вот, и здесь вот с этой стороны есть, мы будем проходить много разных дворцов. Можете посмотреть, каждое здание — это какой-то дворец, вот. И какое у меня вообще отношение к Питеру, да? Как у человека, который прожил здесь, ну, почти всю свою жизнь. Честно говоря, у меня двоякое отношение к Санкт-Петербургу. С одной стороны, я понимаю, что это действительно крутой город. Он очень красивый, он уникальный по своей архитектуре город в России, потому что он строился на манер Нидерландов, на манер Амстердама. Петр I был фанатом Голландии, поэтому, когда он проектировал Санкт-Петербург, он хотел сделать Голландию, он хотел сделать второй Амстердам. Вот, и у него получилось, конечно, красиво, конечно, очень красивый город. Однако и классно, что здесь есть огромное количество всяких культурных мероприятий, концертов, я не знаю, театр, балет, опера, все что угодно. Здесь есть все, да, и в большом количестве, и в хорошем качестве. Даже есть такая фраза, что в Москву едут по работе, а в Питер по любви. Или в Москву за деньгами, а в Питер по любви. То есть этот город, конечно, имеет какую-то атмосферу, какую-то душу. Ну, так думают люди, да. Ну и, конечно, он имеет, безусловно. Вот. Но у меня есть небольшая проблема с Санкт-Петербургом. И проблема очень смешная. Она действительно очень смешная. А все дело в том, что еще когда я был в школе, у нас был предмет «История Санкт-Петербурга». Да, история Санкт-Петербурга. И на этом уроке мы изучали, что такое, да, Зимний дворец, мы изучали историю, мы изучали архитекторов и так далее, и так далее. И наша учительница, такая пожилая бабушка, которая постоянно ворчала и постоянно кричала и заставляла учить все эти фамилии Трезини, Растрелли, Росси, всех этих архитекторов. И я ненавидел Санкт-Петербург, честно. Я его ненавидел благодаря моей учительнице по истории Санкт-Петербурга. Вот, да, это к слову о том, как сильно учителя влияют вообще на детей и на их будущее. И только когда я начал учиться в университете, да, который мы прошли, только тогда я как-то проникся немножко городом. Этот барьер, эта стена ненависти, она сломалась. И поэтому я знаю достаточно мало о своем городе, очень мало. Я думаю, что даже город Ухан в Китае, где я жил 2 года, ну, год, да, я жил в Ухане, я знаю его лучше, чем Санкт-Петербург, да. Потому что
Потому что вот учителя, друзья, черт побери, это старая дурацкая система образования, а? Но ладно, сейчас я могу снова полюбить свой город, узнать свой город, вот, и вообще подружиться с ним. А сейчас впереди Эрмитаж. Ну вот мы и добрались до Эрмитажа, до Зимнего дворца, друзья, вот это он. Здесь обычно летом, да даже и не летом, вон, смотрите, даже сейчас там уже музыканты готовятся играть какую-то музыку. В Питере очень много уличных музыкантов, и вообще музыкантов на самом деле, художников, которые просто рисуют картины на улице, вот, и вот это место у Эрмитажа, это, конечно, самый такой туристический спот в Санкт-Петербурге, самое популярное туристическое место, поэтому здесь всегда много людей. Вот, ну и, друзья, конечно, Питер славится своей холодной погодой, да, потому что по статистике в Санкт-Петербурге всего 60 солнечных дней в год. Да, это, конечно, мало. И погода, особенно зимой и осенью, здесь очень дождливая или снежная, да, то есть много снега, много осадков. И многим это не нравится, да, высокая влажность. Вот я иногда очень парюсь по этому поводу, да, потому что, ну, мне нравится, когда солнце, мне нравится, когда голубое небо, это вот прям здорово. Но все равно я стараюсь полюбить свой город, сломать этот стереотип, который был мне вбит в голову моей учительницей. Спасибо вам большое, если вы смотрите этот канал. Все равно спасибо вам, спасибо, моя учительница, потому что, ну, просто спасибо, почему бы и нет. А я с вами прощаюсь, друзья, до встречи в следующем видео. Пока-пока. Ночь пройдет, наступит утро ясное. Знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет пора ненастная, солнце взойдет. О, солнце взойдет. Петь птицы перестали, свет звезд коснулся крыл. Час грусти и печали, ты голос мой Ночь пройдет, наступит утро ясное. Знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет пора ненастная, солнце взойдет. О, солнце взойдет. Солнце взойдет. Солнце взойдет.
Спасибо.